Как здорово, что мы с тобой друзья! Давай что-нибудь придумаем! Ты сегодня прекрасно выглядишь! О, я обожаю, когда ты рядом! Может, устроим модный показ? Я люблю завязывать бантики! Мне так хочется тебя обнять! Я самый красивый страшила в мире.
Мама, кажется, рядом ребенок. Без паники, Майк разберется. Кто лучший? Я лучший. А кто у нас тут такой миленький? Салли окружает теплом и заботой. А может, напугаем кого-нибудь? Твои крики — музыка для моих ушей. Обожаю прятаться в шкафу. Привет, меня зовут Лаки, и я далматинец. Я уверен в том, что друзей должно быть не меньше 100. Мы, далматинцы, большие шалунишки, но я буду вести себя хорошо. Я люблю гулять, если только на улице не очень холодно. У нас все будет хорошо, главное не унывать. Однажды я попал в удивительную историю, но ты, наверное, уже знаешь. Мы идем на поиски меда. Тут надо хорошенько подумать. У тебя часом совершенно случайно не найдется лишнего горшочка с медом. Мои так быстро пустеют. Медовая добавка – лучший средство до ныне. Спасибо! Очень большое спасибо! Алоха! Меня зовут Чич. Мы с Лила друзья. Охана значит семья. Потерялся. Привет, я Мари, настоящая леди. Леди не начинают ссору, они ее заканчивают. Все приходит постепенно, дай лишь срок. Завтра ты сумеешь то, чего вчера не мог. Посмотри, какой у меня розовый бантик. Возьми меня на ручки. Папа показал мне все наши владения, и я буду всем управлять.